Здравствуйте, меня зовут Валентина, я живу в городе Листа. Про бальзамы мне рассказала моя знакомая Светлана Гульдушева. Я решила попробовать, потому что у меня были большие проблемы с поджелудочной железой. Начала пить бальзамы в октябре 2019 года. На тот момент осенью я заболела ангиной, и меня начал мучить кашель. И вот через 3 дня всего у меня прошли и кашель, и ангина прошла, так и, в общем, она прекратилась. И поджелудная железа, вот хочу главное сказать, пила бальзамы, через где-то неделю у меня все прошло, диарея прошла, поджелудочная перестала болеть, бальзам помогает очень хорошо. И потом у меня правая рука болела, я даже поднять не могла. А потом я забыла про эту руку, и когда вспомнила, что она у меня вообще не болит. Потом у меня были пятнышки на руке и на ногах, много было старческих пятен. И заметила, через где-то, наверное, несколько месяцев, заметила, что у меня пятна стали уходить. Вот они, много пятен у меня ушли совсем. Ни на ногах, ни на руках. Волосы у меня были совсем не живые. Сейчас волосы у меня живые. Цвет лица улучшился. Бессонница меня мучила. Я постоянно 3 часа ночи просыпалась, сейчас сплю. Хорошо. Вот благодаря Светлане Гульдушевой, это мой пригласитель, мой наставник, благодаря ей у меня со здоровьем сейчас намного лучше стало. Я пью бальзамы и приглашаю всех пить бальзамы.